Да, прямо они побежали все сразу. Ну выходите. Любопытная. Этот не пускает ее, а ей надо. Ну выходите. Ты вся какая-то встрепанная. Ну прямо Чундрочка. растрепанная, очень хорошая. Очень красивая. Смотри-ка, они вдвоем вмещаются, да? Втроем Они они втроем вмещаются. Да вам не по 3 комнатам бегать, здесь вон сколько всего. Нет, ну втроем вмещаются в эту клетку. Клеточку, да? Да. Да.